Так, ну вот сегодня давайте продолжим хвойный ликбез. Вот. Сегодня хочу поговорить о сквозняке и ветре. Я часто об этом говорю, вот, потому что у меня сам палисадничек находится, так сказать, на 7 ведрах. Вот оттуда в прогал постоянно дует. Вот здесь-то дом стоит высокий, пятиэтажный. Вот, а с того прогала дует. И с той стороны, вот северный, вот у нас часто дует. Так-то у меня с северной стороны дома расположен. Ну, как бы сказать, вот это я вот сейчас в низине нахожусь. Если вот на бугор поднимусь, вот, то на бугорок, то вот сейчас вот можно сказать обед. И солнышко как раз вот ровно на юге. Вот у нас градусов на 7, наверное, дома. Юг на 7 градусов. Вот параллельно дому находится. Вот, а север, естественно, где-то вот в той вон стороне на 7 градусов. Северный. Там вот восток, а там, естественно, запад. Ну, это, так сказать, географическое расположение моего палисадника. Вот, ну, когда в прогал дует, я вот сейчас привязал на зиму. Вот их, потому что их мотает, если вы, может быть, видели, я выкладывал одну еще в ноябре. В начале где-то ноября снимал, были вообще кошмар, какие ветра, все растрепало. Вот я их привязал, чтобы их не так сильно качало, а то и комель трескается, и вообще вот все. И шпагаты вот эти все обрывает, все, кошмар творится. Какой, ну, естественно, он и тут шпагатами вообще мало чего привяжешь. Вот видите, я этими проволоками все эти штамбы обвязал, иначе и штамбы улетят, и все поломает ветром. И привой трескнул прошлый год, я вон там садовым варом замазывал. Ветер, когда сильный ветер на участке, то лучше вот такие какие-нибудь вот ползучие горизонтальные можжевельники сажать, а так все поломает. Вот на таких вот. В общем, хвойные растения, они не любят ни сквозняки, ни ветер. Очень отрицательно. Хуже, чем даже эти солнечные ожоги. Солнечные ожоги можно предохранить, вот на зиму укрыть, а от ветра ничем не спасюсь. От сквозняков, от ветра. Вот. И как я уже рассказывал, у нас зима, вот сегодня уже 7 ноября, морозы уже за 20 стоят. Вот, вчера 22 градуса, сегодня 23 градуса мороза, а снега вообще нет. Как я рассказывал на одном из предыдущих лекций о климатических условиях в Пензенской области. Вот, у нас здесь зимы малоснежные, иногда и вообще бесснежные, а морозы и за 30 стоят. Все вымерзает. У нас очень такое неблагоприятное в Пензенской области условия для хвойных растений. Ну, сосны, ели, пихты еще более-менее растут. Вот. Так что вот такие у нас условия. Ну, в общем-то, сегодня давайте поговорим о сквозняке и ветре. Но у кого, если будет возможность поддержать финансово мой проект, буду весьма благодарен. Вот. Ну, в общем-то, ветер и сквозняк иссушает хвойное растение, особенно в городских условиях. Между домов дуют сильные сквозняки. Вот. Перепады атмосферного давления, температуры образуют сильный ветер. С одной стороны дом нагревается, а с другой охлаждается. И воздушные потоки начинают перемещаться с теплой стороны на холодную. Вот. Или, например, рядом автомобильная дорога. Большой поток машин, выхлопные газы, горячие и тяжелые, они
начинает вытеснять легкий воздух, и тем самым образуется перепад атмосферного давления. И воздух оттуда, где высокое атмосферное давление, естественно, начинает перемещаться туда, где низкое. Вот. И если сильные перепады температуры атмосферного давления, то образуется сильный шквальный ветер. Вот. Сильный ветер начинает выветривать влагу с растения, ну, сушит и сушает растение, естественно. Если на лиственном растении листва просто может сохнуть и опадать, дерево, в принципе, начинает само скидывать в себя то, что оно не может ни прокормить, ни напоить, то у хвойного растения метаболизм совершенно другой. Хвоя постоянно испаряет влагу, и если ветер начинает ее выдувать, вот, иссушать растение, то растение уже не справляется с ее подачей, и веточки начинают сохнуть. А хвоя начинает засыхать уже только тогда, когда веточки уже сухие. И если вы видите, что засохла уже сама хвоя, то это значит, что хвойное растение уже умерло, то есть погибло. И восстановить и воскресить его уже ничем невозможно. А у лиственного растения ствол и веточки живы, то есть она только скинула лишь листву. И если, например, пойдет дождик, или если вот польете вы это лиственное растение, то вновь образуются почки, и лиственное растение вновь начнет расти и благоухать. То есть вот запомните такое сильное различие хвойных и лиственных растений. Хвойное растение, если уже пожелтела хвоя, то это уже все, растение уже, можно сказать, умерло. Так что вот на сегодня все.